пожалуйста. Подождите, операция выполняется. Мне нужно снять отпечаток пальца. Приложите палец к устройству. Подождите, операция выполняется. Мне нужно отсканировать ваше лицо. Пожалуйста, подойдите ближе. Подождите, операция выполняется. Мне нужно отсканировать сетчатку глаза. Пожалуйста, подойдите ближе. Подождите, операция выполняется. Мне нужно взять кровь из вашего пальца. Пожалуйста, поднесите палец. Подождите, операция выполняется. Извините, вам отказано. Уровень вашего жира в организме превышает больше нормы. Жирный. Ха-ха-ха. Спагетти, плов и шаурмы ешь после 6, затем ищешь себе алиби вокруг.